Итак, рассмотрим, какие проблемы основные бывают у микроволновых печей. Появилась микроволновка, в ремонт пришла. Ну, думаю, сделаем небольшое видео по основным проблемам. Видео мы такие уже снимали, ну, как говорят, повторение мать учения. Итак, вы заметили, что у вашей микроволновки внутри проскакивает искра, искрит. По каким причинам это бывает? Ну, первое. Вот у вас здесь находится слюда. За слюдой находится магнетрон. Находится антенна этого, излучатель магнетрона. Если вот здесь в районе слюды собирается много мусора. Много мусора, если собирается, вот здесь начинает гореть, подгорать в каком-либо из мест. Либо слюда у вас сильно грязная, начинает прогорать. Также начинает прогорать, если вы поставили разогревать что-либо и забыли там, допустим, ложку, вилку. Либо поставили разогревать в металлической кастрюле. Поэтому у нас между магнетроном и металлической кастрюлей возникает дуга и начинает гореть колпачок магнетрона и прогорает слюда также. То есть первое, что-то металлическое внутри, второе, это у вас внутри микроволновки очень грязно, засалено, зажирено и так далее. Начинает гореть. То есть держите вот эту часть микроволновой печи, хотя бы эту часть, в постоянной чистоте. Откручиваете слюду, чистите, либо меняете на новую, но когда слюду меняете, обязательно по периметру все хорошо промыть и прочистить. То есть, когда у нас горит и появляется дуга, это говорит о том, что либо забыли что-то металлическое, оставили в посуде при разогреве, либо большое загрязнение. Дальше. Далее, бывают ситуации, когда вы закрываете микроволновую печь, она работает. Далее вы ее открываете, у вас хлопок, микроволновка тухнет. Дальше вы включаете, ничего не работает. В розетках нет электричества, выбило автомат. Почему это происходит? Ну, первое, это происходит в той ситуации, в том случае, когда, вот, смотрите, есть концевики. Один микровыключатель, вон красную кнопочку видно. И вот здесь ниже еще два. Вот один. И за ним второй. Вот они два стоят. Один и второй. У одних по две контактные группы. То есть одна пара контактных групп, допустим. Вот как здесь. Либо три контактные группы. Итак, что же происходит? Когда мы закрываем дверь, на двери есть вот такие крючки. Когда мы закрываем дверь, эти крючки должны одновременно, повторюсь, одновременно привести в исполнение микровыключатели. То есть на эти кнопки должны нажаться одновременно. Вот эти крючки заходят в эти отверстия. И, соответственно, внизу. То есть, три микровыключателя срабатывают одновременно. Если при открывании двери что-то сработало не одновременно, какой-то из микровыключателей, соответственно, у нас хлопок и горит вот этот предохранитель. Вот этот предохранитель, который находится у нас на небольшой плате, где подходит питание. Вот он сгорает. Это 10 ампер, 10-амперный предохранитель. Он выходит из строя. Соответственно, горит предохранитель и чаще всего выбивает автомат, либо пробки, что там у кого установлено по электрической части. Поэтому что нужно делать? Нужно либо заменить все микровыключатели на новые, либо просто снять. Они разбираются. Вот здесь
плохо видно, но вот здесь есть место соединения двух половинок. Они разбираются, их можно аккуратно разобрать, очень аккуратно, чтобы оттуда ничего не высыпалось. Разобрать, почистить, убрать наслоение жира, грязи, мусора. То, что мешало микровыключателям одновременно срабатывать при закрывании двери и при ее открывании. То есть эта причина в основном, эта проблема в основном вызывает выгорание вот этого предохранителя. Далее, следующая проблема, которая может быть. Вместе с вот этим предохранителем, вот здесь электронный модуль установлен, у него вот такой трансформатор. Вместе с этим предохранителем вы поменяли предохранитель, привели в порядок выключатели, включаете, а электроника у вас не работает. Вот у этого трансформатора либо под вот этой верхней крышечкой, либо под нижней находится термопредохранитель. Такая таблеточка прямоугольная, небольшая. Она тоже бывает, выходит из строя. Ее нужно заменить. То есть бывает, этот предохранитель горит вместе с предохранителем 10-амперным, который я вам показал. Дальше что? У вас микроволновая печь работает, гудит, как сварочный аппарат. Что может быть в этом случае? В этом случае может быть несколько проблем. Гудит, конечно, всегда трансформатор. Если он гудит и разрывается, как сварочный аппарат, это ненадолго. После небольшого гудения выходит из строя вот этот предохранитель. Вот 0,8 ампер, 5 киловольт предохранитель. Он находится внутри вот этого корпуса. Немножко раскручивается и вынимается. Горит этот предохранитель. Почему он горит? То есть, если у вас начинает гудеть трансформатор, это говорит о том, что появилась проблема в высоковольтной части. А проблема в высоковольтной части — это может быть выйти из строя конденсатор. Вот он у нас здесь лежит. Как проверить конденсатор, я показывал в прошлых видео. Выйти из строя диод, как его проверить, я показывал в прошлом видео. И мог выйти из строя магнетрон. Как его проверить, я показывал в прошлом видео. Но на этом пока все. Вот 3 причины, которые бывают, которые можно устранить.